Закінчив військове училище в Донецьку, Донецьке військово-політичне училище, потім е, буквально там чуток прослужив на Україні в місці Ахтирка. Тоді це була 91-й інженерно-саперна бригада окрема московського підпорядкування. И через 8 месяцев, то есть в 86 году я закончил Донецкое училище, и в 87 году уже в травне я был в Афганистане. Потом я проходил службу в Узбекистане. До 1992 го года проходил службу в Узбекистане, в туркестанском военном округе прошел и Алатань, 56-я бригада, потом 15-я бригада Миссе Черчик, где службу в 15-й бригаде. Ну и в 92-м году, после, пись, распада Радянского Союза, звільнився с лав сил. До 2014 -го года працював в коммерческих структурах, працював в административных органах, в индустриальном выконкоме. В частности, после початку боевых действий, так будем говорить, то есть первый призыв на сборы, я пришел на сборы, был призван на сборы, где залишился в сборных силах, то есть до сегодняшнего дня продолжаю службу. и наибольший с Афганистаном? день? Ну, это за гибель друзей, я вам скажу. И друзей, которые загинули у меня практически на глазах, которых я поехал потом вытягивать, вступали, вступили в бой с душманами. Ну, вот. Это, наверное, самое такое. Я потерял там много друзей. а И на этой войне очень много друзей потерял уже. Достаточно много. И кильки потерь там, и кильки потерь здесь. Это совсем другое. И есть полковник Сухаревский, да, который ПШ открыл в Крыму. Огонь по противнику, который без наказа, так будем указать, и который принял решение на себя, как офицер, как керевник операцией, и тогда ж все думали, а стоит ли, а надо, ведь это же наши вроде бы как и братья, да, и для меня было то же самое, на тот на той час, я вам скажу, дуже так вот перестроить из себя, якось перебороть, потому что много друзей было там, именно на той стороне, и эти друзья и сегодня генерала там российской армии не знаю служат или нет как бы не могу сейчас все контакты потеряны и практически звездок полностью утрачен ну и не очень хочется там будем казать а с прошлого дня да я пишу и я вам скажу я вспомнил да и свою Молодости, юности, вот, наверное, я понял, я я понял, что я нужен. Я могу найти, я коммуникабельная людина, я могу найти общий язык с солдатом, с генералом, с, ну, то есть офицером. Для меня как бы это все без проблем. С 2014 року я. Ну, я служил вообще, был призван и проходил службу в висковом комиссариате Миссо Днепро в одном из районных висковых комиссариатов. Ну, практически весь час был в за пределами вискомата и за пределами области. То есть выполнял задание в складе опять Будем казаты оперативного командования. Схит, куда был прикомандирован, и там выполнял задания, которые мне ставились. Був на позициях, на очень многих позициях побывал. Ну, знаменитые это, конечно, и Зенит, и Республика Мост, Пески, Зенит Аэродром наш Донецкий, это и шахта Бутовка, и да, в принципе многие, многие места. Я бачу, что хлопцы, ну они тримались, они тримали позиции действительно, они обороняли это. 24-й Айдар, это Новгородская, я хорошо помню, то есть и хорошо помню их позиции, и КСП Мазепа. Но как-то вот все это в памяти, вот настолько, как будто это было учера, я вам скажу, и многие командиры, которые вышли с того же 24-го, сегодня это уже или будущие генералы, або уже носят генеральские погоны хлопцы. И я вам скажу самое такое, ну, ведь многие хлопцы были на то, я ж помню их еще командирами взводов. Сегодня они командиры бригады. Я... Это досвид, который был отрыман именно при боевых днях на сегодняшний день. Да, так выходит, что молодежь у нас сегодня по они передовики у нас, и куда бы там не деться, не деться, это действительно так. Они герои, они герои, хлопцы, и надо равняться на них. Я вам скажу, и люди уже в возрасте, то есть вот размовляешь 55-летние да, солдаты, вискослужбовцы, они кажут, мы пойдем, допустим, пойдем в пехоту, мы пойдем, выйдем на позицию, нам бы туда дойти, а мы оттуда уже не уйдем. И это у многих вот с кем я размовляю, вот такая вот. А ведь основная цель и задание сегодня это, по-первых, не дать противнику прохода, не дать ему пройти, занять какую позицию. Это по -перше. и подруга это сохранить свою жизнь, повернуться обратно, повернуться своим семьям, повернуться своим близким. А по поводу того, что не было тогда в Шлепанцах, хлопцы были в 2014 году, да, было такое. И у меня было э, достаточно много волонтеров, которые сильно э, допомогали сборным силам на тот момент, висковослужбовцам. Батальоны, которые были сформированы там, батальоны территориальной обороны, это 39-й, 40-й, 20-й а хорошо это все помню, как формировалось, и хлопцы действительно шли, и мы приезжали и привозили, да и даже те же шлепанцы, чтобы сходить в душ, они нужны были. А тем более боевые деи уже ж практически начались, голове була лита. И я вам скажу, немножко было легче. То есть нам в тем плане, ну, сама погода и пора року допомогу оказала в этом плане. А потом мы уже, конечно, восстановились, восстановилась логистика, забезпечение сбронных сил. Ну, не скажу, что голодали, нет очень много сильно. Волонтерский рух был очень развит. И достаточно помогало, да помогало. И у меня есть ряд волонтеров. Очень... Юля Толмачева, это моя одна из самых лучших, наверное, волонтеров, которых я знаю. То есть я всегда с ней, мы часто зараз встречаем с ней. И там, где приезжает она, и мы как-то вот находим минутку застрелить с ней, поразмовлять. И порешать вопросы, которые есть. Я вину застрял в, в 92-й бригаде Харьковской. И я бачу это все, и я... Мы должны были вообще уходить. Мы должны были 5 якщо если я не ошибаюсь, лютого, должны были уходить на напрямок на Луганщину. И потом все это, все поменялось, потом началось у нас навчение. И как-то оно все вот так вот шло, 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 интенсивно темп все набирался, набирался. А 24 лютого уже я просто услышал. Я вам скажу: я, находясь в общежитии в гуртожитку в Чугуеве, ну по Чугуев, в Башкировке, да, я чую, а со мной рядом хлопец жил. Солдатик там, по-моему, со старой воли, откуда он был, не помню. Ну, я только прибыл в бригаду тогда служить, 17-го лютого я прибыл, а 24-го началась война, то есть за э, тиждень буквально до войны так крапалось. И вот прибыл, а хлопец спит, а я чувств, слышу, летят грады. Я еще так спросил, и он говорит, что это такое? Я говорю, да это, наверное, на полигоне грады стреляют. И я вам скажу, а потом я просыпаюсь, думаю, стоп, какие грады. Ведь полигон не приспособлен сейчас для стрельбы, допустим, чтобы град там или что-то такое под данную технику не приспособлен. И потом я понял, что это война началась. Я с семьей, связь ведь сутня. Семья у меня находилась на тот момент, Жинка была в Торецку, Донецкая область, а проживала в Константиновке Донецкая область, то есть она каждый день э вот, делала такие перемещения. Сразу приехали, я помню, родители Жинки забрали детей. Они сами приехали, потому что Жинка тоже вискова, и поэтому не могла оставить место службы. <кх> приехали э родители Жинки, забрали детей забрали собаку. Ну, женка осталась служить там же. Там, я вам скажу, Торецк тогда и Константиновка не так подвергались обстрелу, как подвергались именно вот Харьков, Днепро, вот такие города. Харьковщина набув, на Харьковщине пошли в кот наступ. Когда выросли 22-го року, я вам скажу, я так трапло, что заводил батальон, и трапался подрыв на противотанковой мини. очередная ранее поранение контузия, которую я отрымал. Первая моя поранение контузия, это было еще 88-й рик в Афганистане, я вам скажу. Вот тут так получилось, что меня тоже ранило и контузило, но и уже и... А все равно, воевал, я ходил с хлопцами, ходил на боевые, был на позициях. Я вам скажу, достаточно многому меня научил и мой командир бригады, герой Украины, Павло Федосенко, я вам скажу, мы достаточно с ним тесно спилковались, да и спилкуемся и зараз. 24-го просто лютого был отдан приказ мне э, командиром бригады э, Федосенко э, занять оборону аэродрома Мисса Чугуев и не дать высадки десанта. Вот когда я э, прибыл туда порядка 10 утра, Жинка, я уже, знаете, я уже звонил Жинке, э, ну уже я прощался, я говорю, я не знаю, увидимся, обо не как оно будет далее, не знаю. Говорю, главное, чтобы я связь пропадает, буду ли я на связи или нет. Это первый день войны, войны который я застрив. И вот когда мы высадились, приехали на аэродром вместо Чугуев, когда только было выставлено охранение, то есть постережные посты, нас тогда накрыли со смерчей. Это первые потери, которые я видел Початку полномасштабной войны у меня было два висковослужбовца, это которые загинули, и семь військовослужбовців, которые были поранены. Эвакуация, это все это было очень тяжело, конечно. А потом подрыв опять 6 вересня код-наступ, я вам скажу, и контнаступ наступ мы начали, мы хорошо начали контнаступ было бы у нас чуть-чуть силы, я думаю, мы б, уже, б, наверное, мы освободили все, что можно в нашей державе. То есть Украина была бы свободна. Не было сил, не было. Не было физически, не могли мы потянуть. Каждый, вы понимаете, каждый километр, каждый, каждый метр, который освобождался, его надо было. Чтобы кто-то был. Это и органы влады, и это и полиция, и, не знаю, и органы управления, там, МИСЭВА, самоврятование. Ну и здесь надо было опять, чтобы люди повертались, чтобы была влада. Вот так. На жаль, у нас этого не было. А висковых сколько надо было. То есть охорона. чем дальше движется фронт, тем он больше расширяется. И получается так, что мы не можем... Одно дело, когда ты держишь шмугу, допустим, километр, другое дело, когда ты держишь шмугу 10 километров. А кильки та же самая осталась, что была, допустим, 100 висковослужбовцев, столько же и 100, 100 висковослужбовцев осталось. Не увеличивалась она. Поэтому не могли мы так. А если б тогда пошло, я думаю, мы уже были, держава была без нечисти всей этой был у меня, и друзья загибли. И я вам скажу, перед глазами стоит и тот же заступный командира 109-й бригады, Эмильян Бадулин, который вот, ну мы, настолько мы были друзья, что невозможно. И последнее видео, он загинул в, летаку который вез поломенных військовослужбовцев. Он загинул там. Замкомандира бригады 109-й территориальной обороны. Вот мы его часто, то есть, спелкуем. у него только родилась перед полномасштабкой. Ну, как-то так. осталось Житло осталось в Бахмуте, он сам с Бахмута. Жинка зараз, здесь, в при, Не знаю, мы частенько с ней спілкуем, ну, как-то вот дети растут. Это самое основное, наверное, самое главное. Я думаю, мы всего держим. А друзей жалко, нет. Жалко, и причем столько хлопцев, которых не знаю. Если всех перечислять, но это не перечислить, сколько их получилось. Чего не извиняюсь, да потому что я уже, наверное, не представляю себя вот на гражданской жизни, ну просто не знаю, я бачу, что я приезжаю с хлопцами и спелкуюсь колы с ними, я бачу, что они меня и слухают, и я могу. И принять якесь, или допомогти им в принятии какого решения. И так часто проходы, что, может быть, за счет того, что мальчик боевой такой опыт, свой, або жизненную позицию, может быть, поэтому и с учетом возраста ко мне прислушаются на сегодняшний день прислуховываются. И, наверное, знаете, для меня они все на сегодняшний день в большей степени это мои сыновья. Так будем оказать. И поэтому так проходы. И тем более у меня растет мало еще сын, который тоже сейчас учится в висковом лицее. Я вам скажу, я горжусь он выконав то, что я. Я тоже хотел колись поступать в лице, лицей, тогда это было Суворовское училище. Киевское. но ну, так получилось перед самым поступлением, когда я поступал, проходил медкомиссию, у меня было скрытие носовой перегородки, мне заставили делать тогда операцию, я сделал, это был восьмой класс, Навчась в Донецк, Донецьк 8 класс. Я сделал операцию, а медкомиссия уже прошла, и поэтому я не успел поступать. А вот дитина виконала то, что я. Причем это его была личная думка, це його рішення было ни в коем степени. Никто не давил, ни мама, ни папа. Ніхто не відказував якогось Вот так от жінка військова. Ну, як я можу? Жінка буде служити, а я буду сидіти вдома пенсіонером. Ну, якось не так. Все. Вступ до військового закладу це була моя особиста ініціатива. А поштовх до вступу дали події 2022 року. А тоді я евакуювався до Туреччини, проживав рік у Туреччині, але у нас була можливість там залишитись. Але я побачив, що відбувається в Україні, і вирішив, що мені потрібно все ж таки стати військовим в майбутньому, і повернувся назад. В майбутньому я думаю, що я все ж таки стану офіцером. У мене є варіанти, куди я буду вступати а після ліцею. Тобто, там або Академія Служби безпеки України, або Академія, яка в Одесі знаходиться. Я мрію, ну головне відбудувати. А території фізичним шляхом звільнити таких мрій нема, бо я розумію, що це ну майже неможливо в сучасних умовах. Можливо, ми колись все ж таки повернемо наші території і окуповані, і людей, які зараз знаходяться на вивезенні в Росію в Білорусі. Військовополонені. Ну, це можливо, все це буде. Треба щось робити для цього. Нам потрібно більше військового виховання серед молоді, тому що зараз молодь дуже хоче поїхати за кордон, якось уникнути держави, в якій вони живуть. Ну, Для мене я цього не розумію. Ну, дуже багато людей. Тому треба більше усвідомлювати їх чому потрібно залишатися саме в країні чому потрібно відбудовувати її ну, і шукати якось можливість в майбутньому проживати саме тут я, я дуже пишаю своїми батьками я бачив який путь який шлях вони пройшли в житті особливо батько як і мама вона теж була в зоні АТО Тобто ну, я це все бачив, я їм дуже пишаюсь, що ні мама, ні батько не йдуть. Тобто вони продовжують службу і ну, якось діють для перемоги України. Кожен день змінюється війна. Кожен не звісно, що буде завтра, які технології завтра будуть, які прогреси, що воно буде. Ну, Ми йдемо. Війна — це... Такой маховик, который крутит, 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 и остановить его невозможно. Идет развитие развитие экономическое, развитие технологий. И сегодня мы можем где-то что-то говорить физично о ней. Мы не можем. На жаль, у нас нема того ресурса физичного, а вот технологиями мы можем что-то сделать и заработать. Ну, и противник тоже не стоит на месте, он тоже развивается. Основа вискаца пехота была ей Буды. Я думаю, на сегодняшний день пехотные позиции, может быть, э -э -э можливо, они э -э будут себя включать. Да, наверное, оно так и будет по-дальшему. Это, наверное, экипажи беспилотников те, которые будут летать, а рядом будет пехота, которая будет спостерегать, которая будет принимать решения, то же самое, и стрелять то, что дают, видят на стримах. То есть конкретно это самое на сегодняшний день, это небезопасно все. И сегодня, ведь у нас часто сегодня идет охота, и у Рашков идет охота за нашими экипажами, Э, разрахунками, так будем говорить, летальных э, комплексов. Они вычисляют, они уничтожают их. И это э, происходит каждого дня. Противника нельзя недооценивать. Надо понимать, кто перед тобой и что это сильный враг. Как бы там ни было, там Пэша, Друга, там э, армия, Свиту, ну... Противник мощный, противник сильный. Позитивно, что есть на сегодняшний день, это э, довира, больше до молодого поколения, то есть доверие командовать, управлять подразделами, батальонами, бригадами и даже людей немалых там вискового образование или висковые свиты ставят, и они с учетом своего жизненного э, опыта управляют и родами, и Мадьяр возьмите, которые беспилотники, да, те, что снимают висковые свиты, и третий армейский корпус Пан Белецкий, снимающий освиты висковые, то есть люди, которые прошли, которые прошли это все жизненно, так будем говорить. Вот, наверное, это самый такой позитив, который есть. Я думаю, научиться не всегда научатся. И получат они, отримают они висковое образование, и все будет у нас добре. Я думаю, вина, ну, тут не секрет, и все это знают прекрасно. Рано или поздно все вины закончатся так оно и будет. Это однозначно. И я думаю, на позитиве держава будет наша. Будет существовать. Будем мы в ней. И все будет зависеть от нас во многом. Как далее мы будем существовать, как мы будем жить и далее.